Ежегодное воссоединение семьи Паркеров шло полным ходом в обширном поместье моей тети, когда голос моей кузины Мэдисон прервал болтовню. «Ой, смотри, Оливия наконец-то добралась. Все еще работаю секретарем, дорогая». Я разгладила свое простое черное платье от Шанель, хотя они этого никогда не узнают, и заставила себя улыбнуться. Если бы они только знали, что завтра утром я подпишу документы на приобретение технологического стартапа Мэдисона и инвестиционной фирмы другого моего двоюродного брата Тревора, все еще в Томпсон Корп. Я тихо ответил, принимая бокал шампанского, та самая Томпсон Корпорейшн, которой я тайно владею через сложную сеть подставных компаний и частных инвестиционных компаний. Я Оливия Паркер, хотя в определенных кругах я известна как Об Холдингс, один из самых агрессивных и успешных частных инвесторов в стране. Но для моей семьи я просто разочаровывающая кузина, которая так и не реализовала свой потенциал. Тревор, одетый в дорогой, но плохо сидящий костюм, похлопал меня по плечу. «Знаешь, Лив, я, наверное, мог бы найти тебе что-нибудь получше. Моя фирма всегда ищет хорошую административную поддержку». Я отпил шампанского, чтобы скрыть улыбку. Его фирма Паркер Капитал уже была моей. Он просто еще этого не знал. Весь прошлый год я провел, спокойно скупая акции через различные подставные компании. «Это так мило с твоей стороны», — мягко сказал я, наблюдая, как он хвалится своей щедростью. 8 лет назад, когда скончался наш дедушка, все ожидали, что его состояние будет разделено поровну между внуками. Вместо этого он оставил конкретное наследство. Тревор получил свою инвестиционную фирму, Мэдисон получила стартовый капитал для своего технологического стартапа, а я получил то, что все считали мишенью, его старый офис в центре города и скромный траст в $250 тысяч. «Бедная Оливия», — шептались они у колодца. Она всегда была его любимицей. Жаль, что он не оставил ей чего-то более существенного. Чего они не знали, так это того, что скромное дедушкино офисное здание стояло на вершине старых записей о недвижимости стоимостью в миллионы. Он провел годы, незаметно приобретая право на землю и месторождения полезных ископаемых по всему городу. Что еще более важно, он научил меня всему, что знал о накоплении богатства, тихо, терпеливо, не привлекая внимания. «Ты похожа на меня, Оливия», — сказал он во время наших секретных воскресных дневных уроков. «Вы понимаете, что истинная сила не нуждается в том, чтобы заявлять о себе». Теперь, наблюдая, как моя семья носит дизайнерскую одежду и сверкает дорогими часами, я подумал о том, насколько вы были правы. Каждый из них растратил свое наследство на видимую демонстрацию богатства. А я превратил свое бесполезное офисное здание в империю. «Оливия, дорогая», моя тетя Патрисия взлетела в воздух и поцеловала меня в щеку. «Мы скучали по тебе». В прошлые выходные в загородном клубе Мэдисон рассказывала нам о последнем успехе своей компании. Мэдисон тосковала, мы только что закрыли еще один раунд финансирования, $10 миллионов. Не то чтобы вы понимали всю сложность инвестиций в технологии, Оливия, я подумал о документах, ожидающих на моем столе, показывающих, как ее компания фактически теряла деньги третий квартал подряд. Эти 10 миллионов были отчаянной попыткой сохранить свет. А завтра она узнала, что таинственным инвестором фонда был я, звучит увлекательно, пробормотал я. Триф вмешался и не хотел, чтобы его двоюродный брат оказался в центре внимания. Паркер Капитал только что приобрела 3 новых стартапа. Мы прогнозируем прибыль в $миллиарды к следующему кварталу. Я знал лучше. Его фирма теряла деньги, делая все более рискованные инвестиции для покрытия растущих долгов. Вот почему мой тихий захват власти оказался таким легким. Отчаявшиеся люди принимают неосторожные решения. «Как чудесно для вас обоих», — сказал я, имея в виду больше, чем они предполагали. Их отчаяние прекрасно сыграло роль в моих планах. Мой двоюродный брат Итан, семейный самопровозглашенный финансовый гуру, бродил по дому,
все еще проталкивая бумаги в концерте Томпсона. Знаешь, никогда не поздно сделать что-то из себя. Посмотрите на Мэдисона и Треора, они строят империи. Если бы он только знал, что документы, которые я предложил, включали документы о приобретении половины объектов недвижимости в центре Бостона, которые Томпсон Корп под моим тайным руководством незаметно стала одним из крупнейших владельцев собственности в 3 штатах. «Мы не можем все быть предпринимателями», — сказал я тихо, думая о сети компаний, которые я контролировал через холдинги OP. Моя империя делала их предприятия похожими на угловые киоски с лимонадом. Снисходительный совет. Я выдержала все это, играя свою роль тихого неудачника. Даже когда моя мать присоединилась к моим сожалениям о том, как я зря потратила свое экономическое образование, став секретарем, я сохраняла спокойный вид. «Ты хотя бы пытался продвинуться по карьерной лестнице?» — спросила она обеспокоенно. «Я уверена, что Тревор мог бы помочь. У него так хорошо дела в старой дедушкиной фирме». Я думала о встрече, назначенной на завтрашнее утро, на которой Тревор узнает, что загадочным держателем контрольного пакета акций его фирмы был его неуспешный двоюродный брат. «Мне некомфортно там, где я нахожусь», — мама Мэдисон, услышав это, рассмеялась. «Комфортно. А, дорогая, ты должна хотеть большего, чем просто комфорта. Моя компания собирается произвести революцию в технологической отрасли. В следующем месяце мы собираем еще один раунд финансирования от Top Holdings». Вмешался Тревор. Сейчас они являются крупнейшим игроком в сфере прямых инвестиций. Очень загадочно, но, похоже, они заинтересованы в обеих наших компаниях. Я спрятал улыбку за бокалом шампанского. Об Холдингс я тщательно создавал подставные компании и частные трасты, потратил годы на создание репутации агрессивных, но анонимных приобретений. Завтра тайна закончится. Я слышал о них. Я осторожно сказал, они создают довольно портфолио, как будто он что-то знает о высоких деловых отношениях. Мэдисон фыркнула: «Продолжайте подавать документы в прямом эфире. Оставьте реальный бизнес тем из нас, кто его понимает». Прежде чем я успел ответить, тетя позвала всех на ужин. Я сидел между Тревором и Мэдисон и слушал, как они соревнуются в том, у кого более впечатляющая бизнес-империя. Паркер Капитал собирается заключить крупнейшую сделку в нашей истории. Похвастался Тревор, врезавшись в свою долю у Once OP Holding. Нас будет невозможно остановить. Мэдисон закатила глаза. «Пожалуйста, моя технологическая платформа заставит вашу традиционную инвестиционную компанию выглядеть доисторической. На самом деле OP Holdings больше заинтересована в моей компании, чем в вашей. Если бы они только знали, что обе их компании уже мои». Их будущее решалось в ходе тихих встреч и осторожных юридических маневров в течение прошлого года. Говоря о бизнесе, моя мать вмешалась через стол. «Оливия, дорогая, ты не думала о том, чтобы пойти на вечерние занятия? Может, получить MBA? Еще не поздно начать настоящую карьеру». Я думал о своем настоящем офисе, который никто из членов моей семьи никогда не видел, с видом на городской пейзаж и стеной приобретений, которые принесли мне состояние. «Мне хорошо там, где я есть, мама». «В этом проблема, ты живешь». Тревор сказал, покачав головой: «Никаких амбиций, никакого драйва». Дедушка был бы очень разочарован. Я коснулся маленького ключа. Я носил на шее цепочку, ключ от старого дедушкиного кабинета, где я начал строить свою империю. Я думаю, дедушка понимал меня лучше, чем ты думаешь. Разговор перешел на последние семейные сплетни, но я уловил обрывки обеспокоенного шепота Тревора и Мэдисон. Оба рассчитывали, что завтрашняя встреча с OP Holdings спасет их переживающие трудности компании. Ни один из них не подозревал, что их спасителем и их падением станет двоюродный брат, которого они недооценивали годами. Когда вечер подошел к концу, я извинился и ушел пораньше.
«Завтра важный день на работе», — сказал я, вызвав еще больше снисходительных улыбок. «Не работай слишком усердно, собирая эти бумаги», — крикнула мне вслед Мэдисон, смеясь над собственной шуткой. В своей машине, скромной Ауди, скрывающей свой бронированный внешний вид, я позвонил своему помощнику. «Все ли готово к завтрашнему дню?» «Да, мисс Паркер, контракты подготовлены и члены совета уведомлены. Компания вашего кузена не будут знать, что их поразило». Я поехал домой в свою квартиру в пентхаусе, украшенную не яркими произведениями искусства, как у Мэдисон, или претенциозным антиквариатом, как у Тревора, а с той простой элегантностью, которую научил меня ценить дедушка. В моем домашнем офисе. Я просмотрел документы в последний раз. Завтра Об Холдингс раскроет свою истинную сущность, и моя семья узнает, что их неуспешный кузен построил нечто гораздо большее, чем они могли себе представить. Я взял на своем столе фотографию, последнюю, где мы с дедушкой были в его кабинете. Он улыбался своей понимающей улыбкой, которая говорила, что он увидел во мне что-то, чего не заметили другие. «Лучший успех, — говорил он, — это тот, которого они никогда не предвидят, пока не станет слишком поздно». Завтра моя семья точно поймет, что он имел в виду. На следующее утро после встречи я рано прибыл в штаб-квартиру Томпсон Корп, не в своем обычном секретарском наряде, а в сшитом на заказ силовом костюме, который стоил дороже, чем машина Мэдисон. Моя помощница Сара встретила меня в частном лифте. «Оба твоих кузенов уже здесь», — сообщила она с легкой улыбкой на губах. Мэдисон просит кофе каждые 10 минут, а Тревор ходит по конференц-залу, как животное в клетке. «Нервные привычки», — заметил я, — «они знают, что их компания в беде, но они просто не знают, насколько». Конференц-зал занимал весь верхний этаж, из окон от пола до потолка открывался панорамный вид на город. Тревор и Мэдисон сидели по разные стороны массивного стола, оба пытались выглядеть уверенно, но потерпели неудачу. Их адвокаты стояли рядом с ними и выглядели значительно более обеспокоенными. «Что она здесь делает?» — спросила Мэдисон, когда я вошел. «Это частная встреча с Об Холдингс». Тревор кивнул. «Оливия, я знаю, что ты хочешь добра, но это выходит за рамки твоего понимания. Почему бы тебе не принести нам кофе, пока мы ждем настоящих руководителей?» Я поставил свой портфель на стол, наслаждаясь моментом. «На самом деле, я думаю, вы обнаружите, что я прекрасно понимаю ситуацию». Сара начала раздавать папки всем в комнате. «Дамы и господа, пожалуйста, просмотрите представленные вам документы. Вы найдете полную документацию о владении Об Холдингс как Паркер Капитал, так и Мэдисон Тек, а также предлагаемые условия слияния». Пока он читал, краска исчезла с лица Тревора. Руки Мэдисон начали дрожать. «Это должно быть ошибка», — прошептала она. «Об Холдингс — это твоя Оливия Паркер. Я заканчиваю, чтобы она заняла свое место во главе стола. Основатель и генеральный директор Об Холдингс, мажоритарный акционер Томпсон Корп. И с сегодняшнего утра новый владелец обеих ваших компаний». Тревор стукнул рукой по столу. «Это невозможно. Вы секретарь». «Нет, я его поправил. Я позволил вам поверить, что я был секретарем, точно так же, как я позволил вам поверить, что старое дедушкино офисное здание бесполезно, точно так же, как я позволил вам обоим думать, что ваши компании по-прежнему в вашем распоряжении. Но моя техническая платформа Мэдисон, заикаясь, терпит убытки уже 3 квартала подряд. Я закончил. Единственная причина, по которой вы получили этот последний раунд финансирования, заключалась в том, что я организовал его через одну из моих дочерних инвестиционных компаний. Тревор лихорадочно просматривал документы. Паркер Капитал, компания моего отца, уже несколько месяцев принадлежит мне. Я тихо сказал: эти рискованные инвестиции, которые вы делали, чтобы покрыть свои потери, я скупал долги, готовясь к этому моменту.
Моя мать ворвалась в комнату в сопровождении нескольких других членов семьи, явно вызванных паническими сообщениями от Тревора и Мэдисон. Что происходит? Почему Тревор и Мэдисон что-то говорят об Оливии и об Холдингс? «Идеальный момент», — сказал я, вставая. «Сара, пожалуйста, покажи им презентацию». Настенный экран ожил, отображая сложную сеть компаний, инвестиций и приобретений. Моя настоящая империя, тихо построенная за 8 лет, в то время как моя семья думала, что я просто проталкиваю бумаги. Об Холдингс, как я объяснил своим ошеломленным родственникам, в настоящее время контролирует активы на сумму более $500 миллионов в сфере недвижимости, технологий и прямых инвестиций. Сюда входят Thompson Corp, Parker Capital, Madison Tech и еще около 30 компаний, о которых вы никогда не слышали. Но как шептала мама. Помнишь никчемное дедушкино офисное здание, за то, что вы все меня унаследовали? Оно пришло с правами собственности и претензиями на добычу полезных ископаемых на миллионы. Пока вы все были заняты демонстрацией своего успеха, я строил что-то настоящее. Мэдисон обнаружила, что ее голос приостановился, сменив шок. Вы обманули нас. Все эти семейные встречи играют роль тихой маленькой секретарши, как вы играете успешного технологического предпринимателя. Я парировал, делая вид, что ваша компания не увязла в долгах. Или Тревор, хвастающийся сделками Parker Capital, идя на все более отчаянный риск, чтобы остаться на плаву. Мы что-то строили. Тревор протестовал. Нет, я его поправил. Вы играли во что-то строящее. Вы были так заняты внешним видом, что забыли о том, как добиться успеха. Я обратился к юристам. Теперь обсудим условия слияния. Обе компании будут реструктурированы под эгидой об Холдингс. Текущее руководство будет пересмотрено. Ты не можешь этого сделать, прошептала Мэдисон. На самом деле я могу и сделал. Пока вы все смеялись над тихой секретаршей, я изучал все аспекты бизнеса с нуля. Я налаживал связи, строил отношения, понимал, как работает настоящая власть. Моя мать шагнула вперед со слезами на глазах. «Почему ты нам не сказал? Поверили бы вы мне или попытались бы взять под контроль, как вы это делали со всеми остальными аспектами моей жизни?» Я открыл портфель и вытащил старую фотографию. Дедушка в своем кабинете учит меня правам собственности и тихой власти. Дедушка знал, что делал. Когда он оставил мне это бесполезное здание, он знал, что я пойму его истинную ценность. Следующие несколько часов превратились в мешанину контрактов, переговоров и планов реструктуризации. В конце концов и Мэдисон, и Тревор были вынуждены признать, что их компаниям нужна стабильность, которую может обеспечить об Холдингс. Их гордость была уязвлена, но их рабочее место, по крайней мере на данный момент, были в безопасности. Когда адвокаты ушли, моя мать задержалась. «Все эти годы, — тихо сказала она, — мы думали, что мы успешные». «Успех не всегда должен заявлять о себе», — ответил я, вспоминая слова дедушки. «Иногда самый тихий человек в комнате оказывается самым сильным». В течение следующих нескольких месяцев ситуация кардинально изменилась. Технологическая платформа Мэдисона при правильном управлении и финансировании действительно начала подавать надежды. Тревор, лишенный звания генерального директора, но оставленный в должности инвестиционного консультанта, наконец начал как следует изучать бизнес, а не просто играть в него. Семейная динамика тоже изменилась. Снисходительные комментарии прекратились. Жалкие взгляды исчезли. На следующем семейном собрании, когда кто-то спросил о моей работе, они впервые прислушались, действительно прислушались. Мой маленький офис. Я сохранил его, отремонтировав старый дедушкин кабинет, но оставив его стол там, где он всегда был. Иногда поздно ночью я сидел и вспоминал его уроки о тишине, силе и терпеливом успехе. Однажды вечером, выходя из офиса, я обнаружил в холле Тревора.
«Я думал», — сказал он, выглядя смиренным. «Все эти годы мы провели, соревнуясь и хвастаясь. Нам не хватает того, чему на самом деле пытался нас научить дедушка». Я улыбнулась, прикоснувшись к ключу, который все еще носил на шее. Что это было? Настоящий успех заключается не в том, чтобы выглядеть сильным, а в том, чтобы быть могущественным. И ты построил империю, пока мы просто притворялись. Я думал обо всех семейных ужинах, обо всех снисходительных комментариях, обо всех годах, когда меня недооценивали, желая узнать настоящую тайну. Тревор, он энергично кивнул. Для успеха не нужна аудитория. Ему нужны лишь терпение, мудрость и сила, чтобы продолжать идти вперед, когда все остальные думают, что вы терпите неудачу. Возвращаясь к машине тем вечером, я посмотрел на горизонт города, на мой горизонт, хотя мало кто об этом знал. Иногда лучшая месть — это не доказывать, что люди неправы. Иногда это доказывает свою правоту, тихо и полностью, пока у них не остается другого выбора, кроме как увидеть правду, которая была там все это время. И иногда, только иногда, эта истина приходит с империей стоимостью в $500 миллионов и сладчайшим оправданием любого успеха на ваших собственных условиях.